Что это? Энергия ветра. Вижу. Я хочу построить большой. Понимаешь, такой, чтобы смог питать насос. Тогда засуха нам будет больше нипочем. Мы сможем засевать и собирать урожай. Благодаря этому? Да, но чтобы построить большой ветряк, мне кое-что понадобится. Нужен твой велосипед. Тогда сработает. Он придет в негодность. Что? Винни, люди умирают, понимаешь? Это спасет всех. Убери это с глаз давай. Что такое? Нам нужен твой велосипед. Драться будем? Мы не хотим драться. Просто отдайте ему велик. Пошли вон отсюда. Мужиком стал, да? Вырос? Прости, пап.